Убегает Нана, Нана выбегает один на один, можно забивать. Нана обходит голкипера, бьет в пустые ворота, это мимо. Не верю своим глазам. Вновь прерывающий Екатерина Дудко идет к воротам на всех парах. Нана, Нана, Нана пробивает и... Стойка ворот спасает, судя по всему. Встречается с мячом, разворачивается, пробрасывает мяч, Нана, Нана бьет. И хороший сейв получается у Крыловой. Активно подключают двух африканских легионеров. Прострел, удар! Чуть выше ворот, но очень опасный. Кристина прошла несколько защитников Днепра. И здесь у нас удар Татьяны Логиновой. И опасно так. Здесь у нее, видимо, проблемы какие-то. А у нас Дудко бьет! И попадает в перекладину! Какой момент! Ну, должно быть, конечно, Русецкому за защиту своей команды. Но пока справляются. Удар! И вновь в каком-то десятке. После первого тайма у нас счет. Контратаку. Бенкевич бежит. Выход один на один. Ковальчук не успела вернуться. Бенкевич против Ковальчук. Кто? Кого? Удар. Ковальчук спасает. Еще могла забивать уже этот гол. Не получилось сделать. Это удар в исполнении Валерия. Отскок от своего. Может быть, опасен. А куда так далеко вышла Ковальчук? Куда она вышла? Киянка. Киянка пробивает по пустым воротам, и это сейвище! Просто что творит защитник? Просто фантастика в исполнении защитника Неман. И сейчас Сергей Русецкий сказал, что не допустят они этого. Будут бороться за 3 очка в каждом матче. Навес, удар! И это гол! Это гол! Наталья Качан открывает счет на 70-й минуте встречи. Перелетел все-таки мяч всех защитниц Зорки БДУ. Выгребает мяч из-под ног соперницы. Нана Джульетта сохранила такие силы на эти последние минуты. Нана Джульетта в ближнем углу. Молодцом. Только Екатерина Дудко караулит возможный отскок, передачу. Ух, как опасно может быть удар! Ну, снежный. Все, финальный свисток. Финальный свисток фиксирует победу Немана. Тяжелейшая, просто вымученная, выгрызенная победа Немана. Во втором тайме мало что получалось у команды. Что ж, спасибо, что следили за этой трансляцией. С вами был комментатор Виктор Трофимук. Нет, до услышания на футболе. Счастливо!